профессий сегодня не счесть, а в этой, что избрана нами, и творчество есть, и романтика есть. Строителем быть настоящая честь, и каждая стройка экзамен. Строители, строители, леси, выпускники, да будут ваши здания прочны и высоки, да будут ваши знания воистину крепки. России нужен опыт ваш и ваши мастерки, России нужен опыт ваш и ваши мастерки.